Milano, in the shikot, this hot style. Because Дорогой Дима, поздравляю тебя с днем рождения. 50 лет – это большая дата, отличный юбилей. Я, как музыкант музыканту, хочу пожелать тебе, чтобы ноты твоей души, твоя музыка, которая звучит у тебя в голове и в сердце, никогда тебя не покидала. Пусть она звучит, радует тебя и дает возможность развиваться и идти к самым высоким профессиональным стандартам. С днем рождения! Мы пришли не напрасно, это каждому ясно, и уселись за этим столом. И юбиляра поздравить, и на память оставить эту песню, что мы пропоем. Пусть не старят тебя годы, в жизни будь ты на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Мы тебя поздравляем и, конечно, желаем, оставайся такой же, как есть. Скромным, добрым и милым, терпеливым, красивым, всех достоинств твоих нам не счесть. Димочка, от всей души поздравляем тебя с первым серьезным юбилеем. Большое тебе спасибо за участие в жизни нашей общины. Мы тебя очень любим. Приезжай к нам всегда. 50 лет – это дата, где сошлись два слова «уже» и «еще». То есть еще все возможно и уже все понятно. Новых тебе свершений, всего самого хорошего в жизни. Поздравляем! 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 Я хочу поздравить тебя с днем рождения. Мы с тобой знакомы очень давно, и всегда, когда ты поешь, твой голос напоминает мне голос Михаила Боярского. Я уверен, что я не одинок, и это такая ассоциация, которая очень приятна мне. Я уверен, что у тебя есть свой внутренний голос, который тебе указывает дорогу, говорит, как поступать, что делать, что правильно, что неправильно. Я хочу, чтобы ты всегда к нему прислушивался и чтобы он был верным помощником для тебя в твоей личной и профессиональной жизни и карьере. Слушай свой внутренний голос. С днем рождения тебя! Дорогой Димчик, определить, что ты возмужал, можно потому, что у тебя начинают учиться. Это значит, что по крупицам собранный опыт сейчас дает свои плоды. И люди с удовольствием у тебя учатся. Ты профи, хороший профи. Это многие годы, потраченные на твою работу. Я очень ее уважаю, и все твои достижения огромные. То, что ты молод еще, можно определить по тому, каким удовольствием ты учишься. И продолжаешь учиться, и у тебя впереди еще много-много-много. Молодой, здоровый, красивый, аттрактивный. В общем, чудушка ты наша, чудушка. И что я тебе хочу сказать? Чтобы ты был успешным, мне очень хочется, чтобы ты гордился своими достижениями. Ну и хочется, конечно, счастья в личной жизни. Потому что ты заслуживаешь, ты очень добрый, ты очень отзывчивый. И обязательно, обязательно тебе все будет хорошо. Мазаль тов, с юбилеем. Со взрослостью и юностью. Дима, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе счастья, удачи, здоровья. Пусть все сбудется, пусть все получится. Ты душа нашей общины, ты душа нашего центра. И я надеюсь, мы все надеемся, что ты будешь с нами еще долгие-долгие годы. Счастья тебе, удачи, с днем рождения. Дмитрий Карпенко – это бренд, которым мы можем гордиться. Когда говорят в Москве «реформистский шаббат», скажем, «реформистский шаббат на Лимуде», это означает Дмитрий Карпенко. В будущем в энциклопедиях еврейской музыки его имя, несомненно, будет идти сразу же за такими именами, как Нешама Карлибах, Шлома Карлибах,
не просто потому, что так устроен алфавит, а по значимости вклада в еврейскую музыку. Дима, наш Панковский центр создан в 99 году, то есть 20 лет назад. И все эти годы у нас есть танцы. Более высочайший профессионализм нас восхищает. Твое желание научить студентов сначала махона, а потом ИСИ, мелодии, которые сопровождают службы безгранично. И когда вы ведете службы вместе с раввином, это вызывает море чувств. Это праздник. И несмотря на все неприятности, которые часто сопровождают тебя, оставайся оптимистом, а мы тебя очень любим. Дорогой Дима, поздравляю тебя с твоим юбилеем. Желаю тебе творчества, желаю тебе процветания, желаю тебе стабильности. И главное, желаю тебе всего того, чего ты уже достиг, чего ты достигаешь и чего ты хочешь достигнуть. Пусть этот путь 120 лет ты будешь проходить вместе со всем тем, чему ты стремишься, что тебе дарует Всевышний и что тебе нужно. Мазаль тов. Дорогой Дима, мы, участники хора Челябинской общины Хаванагила, поздравляем вас с днем рождения, желаем здоровья, счастья, удачи, побольше денежек. Мы никогда не забудем вашу помощь в создании нашего хора. Предоставление нотного материала, ваши консультации, советы. Мы надеемся и в дальнейшем с вами продолжать такое сотрудничество. И поздравляем вас еще раз. И поздравляем! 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 Димочка, дорогой, с юбилеем тебя! Я знаю тебя как человека очень эмоционального, ищущего, яркого, неуспокаивающегося. Мне кажется, в этом секрет и залог твоей молодости и долготы дней. До 120. Поздравляем. Дорогие наши Саша и Дима, как приятно поздравить с юбилеями сразу двоих наших лидеров, духовного и музыкального. Будьте всегда молоды, активны и креативны. До 120. Мазель тов. Дима, дорогой, какие 50? Ты всегда был воплощением молодости. Оставайся таким же жизнелюбом. И береги голос, потому что мы еще обязательно споем. Как говорится, шоу must go on. И помни, 50 лет жизнь только начинается. Обнимаю. Синай нару димочка. Отанжонити омедетоу гозаймас. Жинсей о хонкакука шимашоу. 新しいエネルギーで喜びがあなたの人生に入りますように. Дорогой Димочка, поздравляем тебя с днем рождения. Пусть жизнь бьет ключом, пусть радость с новой энергией войдет в твою жизнь. Здоровья тебе, удачи, много счастливой музыки и в душе, и рядом с тобой. С юбилеем тебя! Дорогой Дима, наш любимый запевала. Я хочу тебя поздравить с знаменательной датой, пожелать тебе здоровья, пожелать тебе радости и пожелать тебе новых успехов в твоем большом творческом труде. Спасибо тебе! Запевай, а мы подтянем. До 120! 120 лет, Дима, краю Ведьмина. Ты на маму похож, но глаза все же папины. На коленках твоих помню я все царапины. Я тобою живу, у меня ты один, мой любимый родной, мой единственный сын. Пусть в небесах и тебя хранят, мой сын, оберегают от холодных зим. Где бы ни был, дождусь и к щеке прикоснусь, за тебя днем и ночью молюсь, мой сын.